Я рада вітати усіх, хто приєднався до нас на Дніпропетровському державному, як завжди, у цей час інтерв'ю актуально. І сьогодні у нашій програмі мова піде про те, як попередити насилля над дітьми у родині. Я рада представити наших гостей сьогодні. Це дитячий гінеколог Центру планування сім'ї обласного перинатального центру Ольга Мальцева та психолог обласного центру планування okay. сім'ї Катерина Тараненко. Рада вітати вас! Дякую за те, що знайшли час. Прийшли у студію дати відповіді на всі наші запитання. Ми Добре. потім почнемо нашу розмову. А зараз я вам і нашим глядачам пропоную переглянути нашу постійну рубрику соцопитування. Прокоментуємо. Будь ласка. Приходилось наблюдать, когда мать своего ребенка воспитывает. Сначала она ему говорит, как я тебя люблю, через пять минут кричит, зараза, сволочь, чтобы ты сдох, и так далее. Это воспитание, которое просто невыносимо смотреть, даже не только. Это мне приходилось видеть. Я ей говорю, что ж ты делаешь? Она говорит, не наше, не ваше дело. В нашем обществе насилие над детьми, подавляющим в своем большинстве, возникают дома собственными родителями, которые воспитывают. Своих детей. Ну, изредка, может быть, в школе. Но это очень редко в качестве исключения. Это в каждой же ситуации отдельно. Может, даже насилие, то, что родители, допустим, могут употреблять алкоголь. И потом уже, как следствие, дети страдают. У меня тоже сын, там 8 лет, да. И как бы такие Агрессивные бывают вещи проявляют. Только из-за того, что старших и как бы отношение к ребенку сейчас, ну, оно не то, которое было там раньше. Нет в нашем обществе насилия над детьми. Это я точно знаю. Я по своим детям и внукам знаю, что нет у нас такого. Я думаю, что у нас пока еще такого нет. Насилие над детьми. Может быть, разве то, что творится на Донбассе, убивают? мирных жителей и в первую очередь и в том числе и детей. Ну, наверное, неблагополучные семьи, наверное, эм, может быть, может быть, в школах какая-то несправедливость, наверное, это тоже форма насилия. Думаю, что эта тема актуальна. Приходилось наблюдать. Да, насилие того, как ребенка бьют, обзывают да, матами и так далее. Да, Такое, в принципе, встречается даже в общественном месте, не только дома. Детей бьют, избивают, заставляют делать, что они не хотят. Ну и не ржают, давят. Почему дети уходят из дома? Наверное, же им не сладко дома. То это психологическое насилие. Родители бывают без причин наказывают ребенка не так, как надо, физически наказывают, это, конечно, нельзя делать. Поэтому дети ожесточаются и бывают в школе, даже друг с другом выясняют отношения с большой жестокостью. Вже ми повернулися в студію і почнемо обговорення сьогодні. Цієї актуальної теми. Отже, Катерина, ви готові прокоментувати те, що сказали Дніпропетровці? Чи дійсно таке жорстокі форми виховання можна назвати насиллям? І, зокрема, те, що говорив хлопчик, він знав про що він говорив. Так, тобто, батьки, можливо, думають, що вони так його виховують, а що насправді? Дякую за питання, тому що тема дійсно актуальна. И насилие в семье, к сожалению, присутствует у нас. Эти случаи не настолько редкие. Это может быть насилие и физическое, то есть принесение, нанесение ребенку травм физических, и психологическое или эмоциональное. То есть когда на ребенка кричат, повышают голос, Оскорбляют его, ограничивают его социальные контакты. Это все тоже э, насилие, эмоциональное, или мы еще говорим домашнее насилие. О таком насилии не всегда принято говорить, вот так вот вслух. И очень многие считают, что это часть воспитания, что это норма. Вот. А когда мы с вами послушали о том, что говорит вот этот мальчик школьный, да, то выясняется, что ребенку некомфортно в такой семье. и случаи, когда дети пытаются избежать такого насилия, тоже достаточно частые. Так, будь ласка, Ольга, с вашего досвіду, чи, можливо, думки Днепропетровців, вы можете их прокомментировать? К сожалению, как и, и как мама, наверное, и как просто э, рядовой человек да, нашего города, нашего общества и как врач, я вижу, что достаточно часто, к сожалению, эта тема насилия, естественно может быть не так часто это сексуальное физическое насилие, а психологическое, ну, достаточно часто встречающаяся проблема. І далі будемо більш детально говорити. Тим паче, що ця тема зацікавила Дніпропетровці. Вони звернулися із своїми запитаннями до відкритого мікрофону. Будь ласка, відеозапитання. Які види насілля бувають? Отже, Катерина, вже трохи почали на цю тему. Можливо, які найбільш розповсюджені? Но вот наиболее распространенное – это психологическое или эмоциональное насилие, то, от которого страдают дети не только в семье, но, к сожалению, и в школе, в своей среде. И часто не понимают, что это именно насилие, считают, что это норма поведения. Топ, то какие то приклады? Это вербальная агрессия, то есть это оскорбление. Это очень часто можно наблюдать в школе. Эти ситуации можно наблюдать даже на улице, когда родители в такой очень агрессивной форме высказывают ребенку какие-то претензии, недовольство им. Физическое насилие ну, ⁇ это причинение ребенку травм физических. Часто оно скрывается дома об этом тоже не принято так говорить. Ну и такой печальный, самый, наверное, серьезный вид насилия – это сексуальное насилие, о котором тем более не принято говорить и которое не так-то легко и выявить у ребенка. То есть нужно быть очень внимательным родителем к своему ребенку для того, чтобы предположить такие формы насилия. Далее будем мы более детально про это говорить, я пропоную переглянуть наступное видео-запытание. По каким признакам определить, что с ребенком случилась беда? Как родителям выяснить это? Уже, будь ласка, Ольга. Ну, наверное, в первую очередь это безусловно, безусловно, поведение ребеночка. То есть, если ребенок становится замкнутым, если ребенок, у ребенка занижена самооценка, то есть он ведет себя, у него поведение какое-то жертвенное, да, чувствует себя жертвой, то, возможно, можно в такой ситуации и предположить, что над ребенком совершаются какие-то действия, то ли это психологическое какое-то воздействие давящее, что, как уже сказала Катерина, достаточно часто, к сожалению, случается. Но и если говорить о физическом и сексуальном насилии, то здесь, безусловно, крайне сложно такого ребеночка выявить. Как правило, это бывает очень редко, когда они обращаются непосредственно в медицинское учреждение, либо обращаются в милицию. Но это долгий путь, потому что ребенку стыдно, ребенку стыдно сказать и близким, и ребенку стыдно потом вместе с близкими выносить как бы эту такую тяжелую для него тему на общее обсуждение, на то, чтобы пройти какие-то дополнительные обследования, обратиться в милицию. То есть э проблема достаточно интимна, а привлекается к этому вопросу тогда очень большое количество людей. Поэтому ребенок, особенно если он уже в возрасте в том, когда он может эту ситуацию оценить, он понимает, что о его беде, о его такой очень интимной и очень неприятной проблеме узнает много людей. И, как правило, он скрывается, в общем-то, что доставляет ему еще большие проблемы и заболевания зачастую. Кому в таком случае может довериться дитина, если у месте, где, казалось бы, дитину мали защищать, оберегать, э, стає это место для него таким, где и страдания ему приносят? До кого звернутись? Вы знаете, наверное, если приносят боль и страдания, то, в общем-то, это не совсем так, потому что если все-таки ребенок обращается в медицинское учреждение, Я имею в виду у родини. Он не может звернуться так до своих близких людей на пригласил проблемы ну, вы знаете на самом деле да если это в семье какие-то такие вот проблемы но всегда нужно искать какого-то близкого человека которому все-таки ты можешь открыться если такие проблемы происходят в семье с мамой с папой но в конце концов есть бабушка есть какой-то старший брат старшая сестра есть тетя дядя есть в конце концов у нас есть педагоги которые они, ну, это их призвание помогать детям, и они это часто и делают, и в общем-то и можно к ним обратиться, можно самому прийти в лечебное учреждение, там где соблюдается тайна твоего прихода, твоего обращения. И врач всегда поможет и оценит данную ситуацию и обследует и, в общем-то, окажет все эти действия, которые в данной ситуации необходимо оказать. Если речь идет о сексуальном, о физическом насилии, если речь идет о психическом насилии, те же психологи, психотерапевты, которые в лечебных учреждениях работают, они тоже, опять-таки, всячески помогут ребенку, и это обращение будет носить тот характер, который не не получит огласки, вот той, которой ребенок боится. У нас еще одно видеозапитание, будь ласка, потом продолжим размоку. Куда обращаться, если с ребенком случилась беда? К врачу или в милицию? Мы как раз только об этом говорили, да, что нужно обращаться и к врачу, и в милицию. Это нужно делать параллельно. Почему? Потому что если речь идет о том, чтобы ну, каким-то образом противостоять факту этого насилия, да, то это, естественно, органы, э, имеющие юридические возможности воздействовать на того человека, особенно когда речь идет о сексуальном, о физическом насилии, который э, совершает эти действия над несовершеннолетним. И параллельно, естественно, к врачу, потому что здесь идет э, очень э, такая постоянная работа для того, чтобы, во-первых, при сексуальном насилии не возникла нежелательная беременность, да, что, к сожалению, очень часто бывает. То есть у нас есть возможность предотвратить наступление нежелательной беременности, предотвратить наступление инфицирования какими-то болезнями, которые передаются половым путем, Потому что тоже, опять-таки, это достаточно частая проблема, если девочка подвергается изнасилованию, то, к сожалению, никто о контрацепции, о средствах безопасного секса об этом в этот момент не думает и может быть и инфекция. Но и параллельно, естественно, эта работа вот с нашими психологами, когда для того, чтобы максимально смягчить и то, что с ребенком уже произошло, и все те этапы обследования, лечения, необходимые. В общем-то, чтобы не усугублялась психологическая травма. Как вот очень... лучше треба звертаться. Да. И Катерина, чьи не погиршаются это психический ты, на как помочь ты поражиться? В первую очередь, хотела бы сказать родителям, если ребенок к вам, вам открылся вот о том, что с ним случилось, поверьте ему и поддержите его. Для ребенка очень важно знать, что он получает поддержку от близких людей. И если у нас в центре и у других наших коллег, он тоже получит такую поддержку, и это только будет способствовать тому, что уверенности ребенка в правильности его действия, о том, что он правильно сделал, что обратился за помощью. А с нашей стороны мы постараемся сделать все возможное для того, чтобы уменьшить проявление стресса после этого насилия. От зокрема, ми чули в це що люди казали, що в неблагонадійних сім'ях таке може траплятися. Чи тільки в неблагонадійних сім'ях стається насилля над дітьми, чи тільки вони потребують допомоги? Це може відбуватися не тільки в блав а соціальних сім'ях. По статистике очень часто 70-80 детей, которые подверглись насилию, они подверглись насилию от знакомого человека. То есть это может быть дядя, сосед, брат, знакомый семьи, родственник какой-то и так далее. И это не обязательно, что это какая-то семья неблагополучная. Да? но также были случаи у нас, когда это незнакомый человек и ребенок подвергся насилию. То есть э, здесь могут быть самые разные случаи. Так, и вот сейчас тревая акция в Украине «16 дней против насильства». Ольга, расскажите, пожалуйста, что это за акция, чему самое 16 дней, в какие заходы проводятся? Эта акция «16 дней против насилия» она проводится в мире уже очень давно, еще с 90-х годов. В 2000 году и Украина присоединилась к проведению этого, этой акции. И э, начинается она 25 ноября. и это символично, потому что именно 25 ноября это всемирный день против насилия э, над женщинами. Потом э, в эти же дни попадают и всемирный день защиты инвалидов, и всемирный день борьбы со спидом, и международный день защиты прав человека. И в общем-то таким образом, э, учитывая вот такие э, все даты, э, мировое сообщество решило проводить акцию. Акция нацелена на то, чтобы привлечь максимально внимание общественности к тому, что эта проблема существует, что она есть. И для того, чтобы максимально нацелить каждого человека и деток обязательно на профилактику насилия над людьми и детьми в частности. Каких результатов вы ожидаете? Что громадские прислушается, что, возможно, в школах будут проведены чи ось саме по, за досвідом попередніх років, чи дають акции акції якийсь результат? Да, безусловно, потому что привлечение внимания вот, к данной проблеме, говорит о том, что не стоит прятать голову в песок, особенно тогда, когда вот у нас сейчас в интервью, которое вы сняли на улице, женщина сказала, у нас очень тяжелое и так положение, да, идет война, и дети, к сожалению, и там подвергаются насилию. И те детки, которые вырваны из привычной среды обитания сейчас являются переселенцами и живут в не, ну, не свойственной им атмосфере, да, то есть они покинули родные дома, у них абсолютно новые коллективы, у них новое окружение, у них какие-то проблемы экономического характера, это очень большое количество детей и людей сейчас. Ну и кроме того, опять-таки, как в любые моменты, когда Ідуть ну які-то економічні проблеми в суспільстві, безусловно страждає населення, тому що батьки зайняті добуванням куска хліба, а діти при этом тому паче бути треба чуйними себе. один до одного в да. родині. Так да. і Катерину, ось два запитання до психолога. Не завжди сама дитина розуміє, що з ним відбувається, що це саме триває насильство над дитиною. Як ви поводити себе в критичній ситуації? Родители должны быть очень внимательны к своему ребенку, они должны знать окружение своего ребенка, они должны проводить беседы э, со своим ребенком и рассказывать ему, что можно, а что нельзя, что есть. Если мы говорим о сексуальном насилии, то есть части тела, которые не все могут трогать. И если с тобой что-то подобное случилось, ты вправе сказать нет, и желательно, чтобы ребенок тут же сказал родителю об этом. И обратить внимание еще и на интернет, потому что такого рода насилие может происходить и, с, и через интернет, поскольку родители на работе, дети часто предоставлены сами себе, они много времени проводят в интернете, там тоже это имеет место. Які проблеми можуть виникнути потім у дитини, якщо, наприклад, не звертатися за допомогою фахівців, що, мабуть, найчастіше і відбувається, бо діти, дітей залякують, вони бояться. Так, як, як це потім може проявитись? Чи може сама дитина потім вже такі ознаки насильства теж виявляти? Так. Да. У рібка, якщо ми говоримо о школьному возрасті, різко знижається успіваємость. Він стає агресивним, можуть бути спишки гніву. Uh, у него uh, разрушаются контакты со сверстниками, с родителями. Uh, если это подростки, там могут быть и суицидальные попытки, и употребление алкоголя, и наркотика. То есть таким образом ребенок пытается избежать вот этих вот негативных эмоций и чувств, которые его переполняют. И, конечно же, нужно обращать внимание на поведение детей. Если что-то подобное замечает преподаватель, родитель или те, дети, те взрослые, которые находятся вместе с ребенком, нужно попытаться разговорить ребенка и ну, очень, очень нежно, очень осторожно выйти с ним на такой разговор. Таким чином виявити проблему. Так, yeah. я думаю, ми ще з вами поспілкуємось на цю тему. Сьогодні нашу розмову вже вже завершено. Я дякую за те, що прийшли, надали таку цінну інформацію. А вам, друзі, я дякую за те, що були з нами, за те, що дивились. На все добре, побачимось.